Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас с вами классный час, тема которого «Мы природой дорожим». То есть мы с вами сегодня будем говорить на экологическую тему. А знаете ли вы, что существует экологический календарь? Нет. Так, ребят, существует экологический календарь, и вот есть такие дни, да, в которые отмечаются какие-либо экологические даты. Вот у нас с вами февраль, да, на дворе. 2 февраля отмечается Всемирный день водно-болотистых угодий. 19 февраля Всемирный день китов, либо защиты морских млекопитающих. 25 февраля день рождения Ассоциации заповедников и национальных парков. А 27 февраля это Международный день белого медведя. И то есть в каждом месяце года существуют такие дни. Как думаете, полезно это? Это нужно? Да. Зачем? Для чего? Чтобы люди не забывали об этом и всегда бережно относились к природе. Так, не забывали, бережно относились к природе. Согласна? Пожалуйста. Вот, например, тоже день Международный день медведя, чтобы все защищали как-то медведя, пытались его защитить. Так, для защиты, да, вот как раз животных. Так, хорошо, чтобы мы об этом помнили, да, об экологических проблемах, да, которые существуют, и пытались их решить, да, и помочь нашей природе, сохранить природу, сохранить животных, растений. Так, совершенно верно. Ребят, у нас классный час с вами будет проходить в форме игры. У вас на столах есть раздаточный материал, да, это листы, в которых записаны задания. По ходу классного часа вы будете выполнять задания, и я буду вам вручать вот такие вот эко-жетоны. Да? Та команда, которая наберет наибольшее число этих эко-жетон, та будет считаться более экологически грамотная, да, команда. Поэтому мы с вами должны к этому, конечно же, стремиться, да? Заработать больше жетонов и показать свои знания экологической направленности. И сейчас я хочу, чтобы мы с вами просмотрели видео, да, и подумали, о чем это видео, да, обсудили его. Увидели, давайте с вами обсудим. Пожалуйста. В этом видео будет показано то, что к чему привело вмешательство человека в природу. То есть из-за того, что, допустим, человек строит заводы, из-за этого загрязняется воздух, выкидывает мусор, там появляются огромные свалки этого мусора, которые долго исчезают. Так, хорошо, спасибо. Еще, ребят, что мы с вами еще тут увидели? Красоту природы мы здесь увидели? Да. Увидели, да, о том, какая красивая природа. Пожалуйста, Камила. Сначала там была показана красивая природа, а потом она как бы была погублена.
Погублено чем, ребят? Человек. Влияет мусором, да, совершенно верно. Отходы, да, вот эти воздух, значит, от заводов наших, от проходов, да. То есть мы с вами увидели красоту природы и о том, как человек, влияя на нее, да, такое вот пагубное влияние, да, произвел. То есть нарушил эту красоту, эту нетронутость, да, природы. Вот. И к чему это привело, да, увидели картинку, как человек пьет какую воду, ребята? Грязная, да, вода, которая тоже также будет отражаться на пол. На человеке, на животных, да, которые населяют нашу землю, на растениях. Конечно же, ребят, именно это мы с вами и увидели. Ребят, скажите, вот я увидела то, что у вас у всех есть такие ленты, да, зеленого цвета. Что вот они значат? Экологию, Чистоту природы. Чистоту природы, саму природу. саму природу, хорошо, еще Защиту природы. защита природы, да, может быть, связь, да, человека и природы, да, о том, что человек ответственный, да, ребят, за что? За природу. За состояние природы, за природу, совершенно верно. Я хочу вас поблагодарить за рисунки, за эту выставку, которую мы заранее подготовили, да, «Природа – наш общий дом». Согласны мы с вами с этим, то, что природа – это наш общий дом? Да, согласны. И этот дом мы с вами должны беречь. Ну, а сейчас перейдем с вами к основной части. Да? Первое задание конкурсного испытания под названием, ребят, «Эрудит». Вам даны пословицы, и вы должны обсудить их в группе и объяснить их с точки зрения экологии. Вот сейчас берите, пожалуйста, зеленый листочек и с точки зрения экологии попробуйте объяснить эти пословицы. Каждой команде даны по 2 пословицы. Так, команды готовы? Да. Хорошо, пожалуйста, сядьте правильно. Итак, значит, первая команда нам расскажет о том, что бережливость – лучшее богатство. Кто готов объяснить? Пожалуйста, Виктор. Бережливость лучшее богатство. Мы считаем, что нужно беречь ресурсы природы, ведь они не бесконечны. Например, воду. Нужно выключать ее. Не выключать попросту. То есть бесцельно ее не тратить, да? Не раз тратить, только раз. Выключать ее надо, когда куда-то отлучаетесь. Если мы, например, с вами в одной комнате, а у нас с вами еще свет в другой комнате горит, да? То, конечно же, выключить. То есть нужно экономно относиться к ресурсам природы, потому что они, ребят, не бесконечны, они ограничены. Спасибо. Хороший ответ. Как аукнется, так и откликнется. Мы считаем, с точки зрения экологии, как человек будет относиться к природе, так и она к нему. Например, посадит он овощ какой-нибудь и будет плохо к нему относиться. И также природа... Ну как плохо к овощу относиться? Ухаживать. Да, ухаживать не будет. То природа, она такой плодотворный урожай принесет. Да, то есть урожай будет более низким, да. Конечно же, если посадить и не ухаживать, все засохнет, да, и мы с вами ничего не получим. Конечно, какая улица, такая кликница. Согласна. Пожалуйста. Без хозяина дом сирота. Мы это понимаем, то, что природа – это наш общий дом, а люди в ней как хозяины. И хозяин должен быть бережливый, и то есть аккуратно все относиться к природе, не засорять ее.
Да, согласна. Молодцы. И следующая пословица, ребят. Кто землю лелеет, того земля живет. То есть, как человек несется к земле, так и земля к нему отнесется. Например, если будет чистый воздух, то будет меньше заболеваний, связанные с дыхательной системой. С дыхательной системой, с дыхательным путями человека. Согласны, ребят? Да. Это тоже очень хорошее объяснение. Молодец, Тамара. Ваша команда тоже получает 2 жетона. Итак, ребят, приготовимся к следующему заданию. Следующее задание под названием «Оцени поступок человека». Вам даны ситуации, и вам нужно их оценить с точки зрения экологии, да, то есть правильно поступил человек или неправильно. Если правильно, да, то мы отвечаем зеленым цветом, если неправильно, ребят, то красным, а если альтернатива, то желтым цветом, да, то есть возможно такое поведение, но нужно быть осторожным. Приготовились, да, возьмите, пожалуйста, желтые листочки и начните отвечать. Команда готовы? Готовы к ответам, ребят, сядьте, пожалуйста, правильно и послушайте друг друга. Итак, первая ситуация. Кто от нас готов на нее ответить? Первая ситуация, Настя, пожалуйста. Если мы нашли инвалида и решили узнать, как он устроен, разворошив его, мы настоящие всегда будем ответить это красным, потому что это неправильное действие, так как мы эти дети разрушили дом, муравьев, получается, ради своих интересных забав. Да, так поступать можно, ребят? Нет. Нет, вы верно сделали, что вы отметили красным. Следующая ситуация, пожалуйста, Максим. Мы нашли гнездо птицы, но не стали его трогать. Но это можно делать, это зеленое. Да, то есть то, что не тронули дети гнездо птицы, это правильно, да? К чему могло привести, вот если бы они тронули это гнездо? Если бы птица почуяла бы запах человека и не стала ухаживать за своими яйцами. Да, то есть птица могла покинуть, да, свое гнездо, потому что она бы испугалась, да, то... И стали бы птицы, они остались на производстве. Да, совершенно верно. Молодцы, ребят. Вы правильно ответили. Следующая ситуация. Из леса домой мы принесли кусочки мха, чтобы устроить зеленый уголок. Мы это пометили желтым, потому что, с одной стороны, это вред природе, а с другой стороны, это как бы изучение. Изучение, да, то есть Да. это исследование, и вы знаете, что это допустимо. А как тогда нужно? Пожалуйста. Но надо вот открывать мох для исследования, надо очень аккуратно, чтобы не повредить его систему, чтобы он там заново отмыл. Ага, спасибо. Спасибо большое, Толик. Молодцы. Следующая ситуация, ребята. Кто готов? Камила. Мы нашли большой сыровик и стали разрывать мох вокруг него, чтобы найти мелкие грибы. Мы закрасили красным, потому что таким действием можно нанести вред грибнице, из которой потом будет расти гриб. Да, совершенно верно. То есть грибочки эти маленькие, которые потом большой гриб, и это может вообще привести к тому, что грибов на этом месте больше не будет. Да, совершенно верно. Красный, да, так поступать нельзя. Пожалуйста. Мы нашли густые потушенный костер, потушили его. Мы отметили зеленым, потому что если бы мы потушили костер, то мог гореть весь лес. Так, совершенно верно. То есть, ребят, если мы с вами увидели потушенный костер, нужно немедленно его потушить, да, потому что маленький костер может привести к большому пожару. Ваша группа верно ответила. Пожалуйста. В школьных кабинетах, коридорах ученики выращивают дополнительные растения. Мы отметили это зеленым, так как считаем, что это очень хорошо, потому что будет кислород, ученики смогут, если устали, выйти и прямо в коридор и подышать воздухом. Вот, и тем более они будут ухаживать за
ухаживать, да, то есть и воздух у нас будет чище, ребят, и это красиво, да, можно отдыхать душой, эстетически наслаждаться, да, то есть это, конечно же, плюс, и это зеленый. Так, молодцы. И следующая, ребят, ситуация, пожалуйста, Григорий. Каждую зиму учащиеся проводят операцию «Птичья столовая». Мы пометили это зеленым, потому что это хорошее действие. Зимой, как мы знаем, добыть еду очень непросто животным. И учащиеся приготовили кормушки для них, чтобы птицы могли поесть. Конечно, это зеленым, и это, конечно же, то есть помочь птицам, да, прокормиться зимой, это вообще святое дело, да, так нужно поступать, и это правильно. Спасибо, садитесь. И следующий, значит, у нас последняя ситуация, Максим. Каждую весну при школьном участке высаживается большое количество цветов. Ну, мы отметили это зеленым, потому что это правильно. Это правильно, объяснить нам кто-нибудь хочет, почему это правильно? Так как туда могут прилететь пчелы, которые будут опылять эти цветы и делать мед. Также ученикам будет очень приятно после уроков долгих выйти и подышать свежим воздухом, свежими цветами, посмотреть на эту красоту. Хорошо, спасибо. Хороший ответ. Согласна ваша группа? Да. Согласна. Так, ребят, ну и теперь следующее испытание, да? Посмотрите, пожалуйста, на фотографию. Это американский ученый, эколог и биолог Барри Коммонер. И он, ребят, создал 4 закона экологии. Все связано со всем, все должно куда-то деваться, и ничто не дается даром. Природа знает лучше. Вам необходимо объяснить действие этих законов на конкретных примерах. Берем голубые листочки. В каждой команде по 2 закона. Пожалуйста, попробуйте их, ребят, объяснить. Готовы? Да. Команда готова? Да. Пожалуйста, ребят. Значит, первый закон. Все связано со всем. Кто? Пожалуйста, Камила, как-то поясни нам. Не совсем Человек, он связан с природой, вот если с точки зрения экологии. То есть природа с человеком, человек с природой. И также, если человек будет бережно относиться к природе, он будет заботиться о ней, то природа, она будет оплачивать тем же, она будет давать хороший урожай. Так, хороший урожай будет давать нам природа, да? Чистый воздух, да, чистую воду. То есть мы, ребята, вообще, да, это начально, мы откуда питаемся с вами? Природа, да, это вот ее все ресурсы, да, дают нам вообще пищу, да, дают нам жизнь. И также природа связана с человеком. Да, хорошо. Пожалуйста, следующий закон. Все должно куда-то деваться. Например, мусор. Если мы его выкинем, то он просто так не исчезнет. Например, пластик, он долго разлагается. И через несколько лет он нанесет большой вред природе. Совершенно верно, да? То есть, если его накопится большое количество, да, то, естественно, наша почва будет, ребят, отравлена, да? Так, хорошо, молодцы. Пожалуйста, вы, ребят. Ничто не дается даром. Если человек посадил, например, яблоко и забросил ее, то есть не стал ее ни поливать, ни удобрять, и подумает то, что она ему просто так яблоки даст, то это не так. За деревцем, за яблоней надо ухаживать, чтобы она тебе могла дать свои плоды. Так, действительно, Поэтому ничто не дается даром. Хорошо. И второй, кто? Дима, да? Природа знает лучше. То есть мы это понимаем так, то, что
Если, допустим, в поле выросла береза, допустим, то она там и должна расти, ее нельзя не надо пересаживать и вырубать. Рубить, пересаживать, да, потому что это что Потому может что быть? она может не прижиться на новом месте. Да, мы ее попросту что сделаем? Порубим, да, убьем. Так, совершенно верно. То есть природа решила, что именно в поле должна расти береза, да, природа знает лучше. Так, хорошо. Спасибо. И, ребят, следующий конкурс, да, он итоговый. Это как бы мы с вами подводим итог то, о чем мы с вами говорили. Смотрите, у вас есть экологическое древо, и, значит, вы должны будете зафиксировать в корнях этого экологического древа, например, какие-то проблемы, да, экологические. Затем, ребят, пути решения этих проблем – это ветви. И итог – это как бы плоды, да, которые мы с вами получим, если будем решать все эти экологические проблемы. Берите розовые листочки и приступайте к выполнению задания. Готовы? Да. Итак, значит, какая команда готова первая выступить? Пожалуйста, Алина. Проблема. Лесные пожары. Решение проблемы: будем осторожно обращаться с огнем и получим большое количество лесов. Загрязнение почвы. Решение проблемы: переработка мусора и получим мы чистую почву. Браконьерство. Решение проблемы: создание заповедников и занесение животных в Красную книгу. И получим мы увеличение популяции животных. Вырубка лесов. Перерабатывание старой бумаги и высаживание саженцев. Получим мы леса. Загрязнение берегов. Будем собирать мусор и получим чистый берег. Ребят, слышали вы? Да. Согласны вы? Да. Согласны, да, с этой командой? Молодцы. Вы получаете эко-жетончик, и ваша команда, кто готов ее представить? Анатолий, да? Загрязнение мусором – это проблема. А решение этой будет проблемы – это перерабатывающие заводы. То, что мы получим, это нужная вещь. Есть такие перерабатывающие заводы, которые перерабатывают ненужный мусор и делают из него всякие разные вещи, для быта, например, или еще для чего-нибудь. Ну, то есть, которые что пригодятся, да, нам, Да. и мы им можем пользоваться. Так, хорошо. Загрязнение воздуха – это проблема. А решением будет проблемы – это очистительные фильтры. И только мы получим чистый воздух. Эти очистительные фильтры, вот эти вот осадки грязи, Частицы, да, связанные в воздухе. да, оседают на этих фильтрах и выходит чистый воздух. Загрязнение воды нефтью. Это будет проблема. Решением этой проблемы будут очистительные сооружения. И только мы получим чистую воду. Так, Браконьерство. Это будет проблемой. Решением проблемы будет наказание за браконьерство. наказание есть, ужесточение, да? Получим это увеличение исчезающих видов животных. Так, или сохранение, да, еще? Так, хорошо. Спасибо. Садись, столик. Ваша команда справилась, ребят, как вы считаете? Справилась, да, совершенно верно. Значит, сейчас, ребят, давайте с вами почитаем наши жетоны, да? Итак, ребят, пожалуйста, озвучьте свои результаты. Ваша команда. 9 жетонов, ваша команда 9. 9. То есть мы с вами вообще справились с
каждым заданием, да, можем себя считать экологически грамотными, да, экологически грамотными людьми. Давайте же с вами подведем итог нашего классного часа. То есть мы с вами говорили о чем? Об экологии. Об экологии, о важности того, что нужно соблюдать, да, чистоту, да, правила обращения с природой. Природа – это наш общий дом. Потому что природа – это наш общий дом, совершенно верно. И то, как мы с вами будем ухаживать за природой, то, как мы с вами будем к ней относиться, будет зависеть, ребят, что? Именно от нас. Именно от нас будет зависеть наше будущее, да, поскольку в таком мире, да, жить, значит, нашему будущему, да, нашему поколению. В поход мы с вами что должны сделать? Собрать мусор. Собрать мусор, да, убедиться, да, что мы с вами оставили за собой чистую поляну. Согласны? Если, например, мы с вами увидели то, что идет прохожий и кидает фантики, там, бутылки, например, пластиковые, стеклянные, наши действия какие должны быть? Собрать мусор и выкинуть. Если человек что-то сделать нельзя. Подобрать мусор и убедить человека, что так делать нельзя. Согласны, ребята? Да. Согласны, да? Вот пока мы с вами школьники, то есть будем делать посильное, да, мы с вами организуем акции, да, всяческие экологические направленные, будем принимать в них активное участие? Да. Да, и будем пропагандировать, да, у себя дома, на улице, со своими друзьями, да, именно что? Важность, да, сохранения чистоты в природе. Так, ну и сейчас я прошу вас исполнить песню, которую мы с вами заранее подготовили, да, на экологическую тему. Пожалуйста. Не проснулся, как ребенок, солнце плещет берега, чистый свежий ребенок, на зеленые луга, криво стелится разливом, а во лбу горит звезда. Где ты хочешь быть счастливым, значит миром будь всегда. Здравствуй, мир, здравствуй, друг, здравствуй, песен щедрый круг, здравствуй, мир, здравствуй, век, здравствуй, добрый человек, здравствуй, дом, здравствуй, даль, здравствуй, радость и печаль, здравствуй, мир, здравствуй, ночь.